Знаете, автомобиль, конечно, это очень удобно. Быстро сел, доехал, куда тебе надо. Или даму какую-нибудь посадил и поехал с ней, ну куда захотел, на любой конец света. Но они же вредные. Виктор Сергеевич тебе машину взял. Нет, он, конечно, наш начальник, но то, что он нам зарплаты подает поменьше, чем надо, вот он тебе и накопил. На такой-то машине от любых бандитников можно уехать. Да, одной левой только нажал и поехал.